Ну, сегодня знаковое событие внесен в бюджет области, проект бюджета области на 2015 и последующие годы. Это не просто техническая процедура, это знак тому, что будет большая напряженная работа по обсуждению основных параметров бюджета. Бюджет верстался не в простое время не только в Челябинской области, но и в Российской Федерации. Та экономическая ситуация, которая сложилась, она призывает нас найти самый оптимальный вариант бюджета. Мы, конечно же, поддержим ту позицию, с которой выходит губернатор Челябинской области Дубровский Борис Александрович. Бюджет будет социально ориентированный. И если мне не изменяет память, 73% всех финансовых ресурсов направлены на социальные обязательства, на социальные гарантии. Нас ждет большая напряженная работа. Мы уже проект бюджета направили депутатам законодательного собрания по электронной почте. Затем будем обсуждать на рабочей группе. Конечно, очень важное обсуждение будет на публичных слушаниях. У нас открыта горячая линия телефонная, по которой жители Челябинской области могут позвонить и дать свои предложения. Кроме того, проект бюджета будет размещен на сайте законодательного собрания. И там его можно будет посмотреть. Ну и, конечно же, итогом обсуждения бюджета будет принятие в первом чтении. Мы надеемся, что в конце этого месяца мы примем в первом чтении. Много будет споров, дискуссий, но я уверен, что мы найдем самый оптимальный вариант этого бюджета и примем его для того, чтобы продолжить поступательное развитие Челябинской области в 2015 и последующих годах.